Python строка представляет собой последовательность символов. Строка содержится в двух кавычках. Также можно использовать одинарные кавычки. Строка представляется пробелами или цифрами. Строка также может быть специальным символом. Можно связать или присвоить строку другой переменной. Удобно рассматривать строку как упорядоченную последовательность. Каждый элемент в последовательности доступен с помощью индекса, представленного массивом чисел. Первый индекс может быть доступен следующим образом. Можно получить доступ к индексу 6. Более того, можно получить доступ к 13-му индексу. Можно также использовать отрицательную индексацию строк. Последнему элементу присваиваем индекс -1. Первый элемент получаем по индексу -15 и так далее. Можно связать строку с другой переменной. Можно сравнивать строку со списком или кортежем. Рассмотрим строку как последовательность и выполним операции с последовательностями. Введем значение шага следующим образом. 2 указывает, что мы выбираем каждую вторую переменную. Можно включить нарезку. В этом случае мы возвращаем каждое второе значение к индексу 4. Чтобы получить длину строки, используем команду len. Так как мы имеем 15 элементов, результат равен 15. Для объединения или комбинации строк используется символ сложения. Результат – новая строка, которая является комбинацией обеих. Можно копировать значение строки. Мы просто умножаем строку на количество раз, которое мы хотели бы повторить, в данном случае 3. Результатом является новая строка, которая состоит из 3 копий оригинальной строки. Это означает, что нельзя изменить значение строки, но можно создать новую строку. Например, создадим другую строку, состоящую из исходной переменной и новой строки. В результате появляется новая строка, которая меняется с Michael Jackson на Michael Jackson is the best. Строки неизменны. Обратная косая черта или обратный слэш представляет начало escape последовательности. Escape последовательности используются в строках, в которых есть сложности для ввода. Например, обратный слэш n представляет новую строку. После обратного слэша n следующие данные начинаются с новой строки. Обратный слэш t задает вкладку. После символа обратный слэш t данные выводятся во вкладке. Чтобы поместить обратный слэш в строку, используйте двойной обратный слэш. То есть ставьте обратный слэш после escape последовательности. Также можно поместить r перед строкой. Теперь давайте рассмотрим строковые методы. Строки являются последовательностями. И значит, к ним применяются методы, которые работают со списками и кортежами. У строк есть второй набор методов, которые работают именно со строками. Применим метод к строке A. Мы получим новую строку B, которая отличается от A. Сделаем несколько примеров. Попробуем метод upper. Этот метод преобразует символы нижнего регистра в символы верхнего регистра. В этом примере мы задаем переменной a следующее значение. Применяем метод upper и устанавливаем ее равной b. Значение b такое же, как и a, но все символы находятся в верхнем регистре. Этот метод заменяет сегмент строки, то есть подстроку новой строкой. Вводим часть строки, которую мы хотели бы изменить. Второй аргумент – это то, чем мы хотим заменить сегмент. В результате получается новая строка с измененным сегментом. Метод find находит подстроки. Аргумент – это подстрока, которую вы хотите найти. На выходе имеем первый индекс последовательности. Найдем подстроку Jack. Если подстроки не существует, выход отрицательный. Выполните упражнение для большего количества примеров.